Привет, меня зовут Алексей, я из города Тольятти. Я хотел бы рассказать про свою посудомоечную машинку Whirlpool модельку 1077. Такая вот посудомойка на 45 сантиметров шириной. Загружается в нее 9 комплектов посуды. Есть 7 программ для мойки посуды, включая ежедневную мойку, дезинфекцию, что сейчас достаточно актуально. Есть быстрая мойка, есть хрусталь, есть предварительное полоскание. Есть дисплей, то есть на дисплее показано время, сколько осталось до конца, пятый ошибок и температуру внутри именно посудомойки. Вот, на ней установлена полностью шумоизоляция, то есть посудомойка работает очень тихо, то есть вообще не шумит. Есть система Aqua Stop, то есть защита от протечек. Здесь внутри очень много всего вмещается, полка регулируется средняя. Вот. Посудомойка меня полностью устраивает. Всем советую.